Азовское море. Бухта морской пехоты. Вот от этой скалы и до той. Пляж, мелкий песок, немного ракушек. Вот в море. Сразу ракушки немножко колятся, а дальше песок. Ну, достаточно глубоко для Азовского моря. По всему берегу стоят рыбаки, ловят кефаль. Рядом с берегом вот такие вот деревца, куча палаток, машин. Можно на ночь заезжать. С этой стороны поселок Курортное. Можно и там снять жилье. Есть даже такие небольшие санатории. На вот этой скале какие-то пару достопримечательностей находятся или памятники. Точно не знаю, еще поеду туда. А вон в той стороне озеро Чакратское с соленой лечебной водой. Сейчас схожу, посмотрю, не высохли ли оно.